Постарайтесь, братцы, дело исполнить рачительно! Не то... Может, обойдется, а? Гляди у меня! Жеребятникова не забалуешь, Серега. Но гляди! Ваше пожирание! Помилуйте! Будьте отец святой! Создайте, за тебя век могу молить! Где погубите, помилосердствуйте! Друг мой, ну вот что мне с тобой делать, а? Ну, ваше благородие в ваших руках, помилосердствуйте! Ты думаешь, мне тебя не жалко? Ты думаешь, мне в удовольствие смотреть, как тебя будут бить? Я ведь тоже человек. Ну, человек я или нет? Вести вы, ваше благородие! Человек! Сдаванила! Вы отцы, вы дети! Будьте отцом родным! Да, друг ты мой! Ну, рассуди сам! Рассуди! Я знаю, знаю, по-человечески я должен и на тебя, грешника, смотреть снисходительно, милостиво. Что еще правду изволите говорить, ваше благородие? Да, милостиво смотреть, как бы ни был ты грешен. Но тут не я, тут закон. Подумай, я служу Богу и Отечеству, так? Но я же на себя тяжкий грех возьму, если ослаблю закон. Ну, подумай об этом. Ваше благородие! Да уж, что уж. Так уж и быть. Для тебя, Орлов, только для тебя. Ты ведь у нас по сибирским острогам человек известный. Помилую тебя на этот раз. Накажу легко. Знаю, что грешу. Ну да уж так и быть. Я вот теперь тебя помилую, накажу легко. А ты понадеешься, что и потом так же будет. И опять преступление сделаешь. Что тогда? Подумай об этом. Ведь на моей же душе. Ваше благородие, я другу нет руку, даже докажу, как престол создать невесту. Вот. А поклянешься мне, что впредь будешь вести себя хорошо? Вот на раз на земле, Господи, да что мне на этом свете? Не кляни, грешно. Я слову твоему поверю. Ну, слушай же. Милую тебя только ради сиротских слез твоих. Ты сирота? Сирота. Ваше благородие, сирота. Как есть перс один, ни отца, ни матери. Но смотри же, в последний раз. Слова заветные знаешь? А как же, ваше благородие, отче наш, иже и еси. А ты ему поднеси. Катай его! Катай его! Жги его! Лупи! Бей его! Зря он терпит. Обжигай! Еще! Ему бы покричать положено. Еще! А то он не знает. Еще! Знает, не знает, а покричал бы погромче. Жизнь тебе и сироту казарскую! Правило такое. Лупите, Костя,